Всем салют, мужики и девочки! Вы на канале Да Забей, а мы с вами приехали на Брестский для того, чтобы снять вам матч Динамо Брест, Торпедо Белаз, Жодино! Между Динамо Брестом и Торпедо Жодино всегда, в принципе, максимально интересная игра и самая настоящая рубка. Но именно сегодня пикантность всему этому придает то, что Артем Быков еще пару дней назад был игроком Бреста, а сегодня он уже выйдет в майке Торпедо Белаз. Let's go! Прибыли мы сюда за часа полтора до матча, много заранее, поэтому у нас есть возможность походить, погулять, посмотреть. И больше всего интересует газончик. Пойдемте глянем вместе с вами. Команды уже вышли, кстати, на разминочку, а газончик, ну, очень приятненький. Молодцы сотрудники Бреста, реально постарались, поработали над качеством, как настоящие профессионалы. Я думаю, сегодня командам тут будет очень приятно и хорошо рубиться между собой. Сергей Эдуардович, скажите, Артем Быков еще пару дней назад был игроком Динамо Бреста, а сейчас он в форме Торпедо Белаз выйдет на поле. Чья заслуга? Кто постарался? Ну, это, я думаю, в совокупности. Я думаю, здесь заслуга Бреста, что он с ними расстался, заслуга Артема, что он к нам захотел, и заслуга нашего клуба, что у нас получилось его взять. Так что здесь это совместное усилие. И, в принципе, сегодня посмотрим. Я думаю, это такая и для зрителя интересная, для него самого интересно сразу перейти с места в карьер, сразу же против знакомой команды. Только позавчера тренировался с ними, а здесь уже против нее играть. Так что будет интересно, я думаю. Слушайте, а мне кажется, это вы немножко скромничаете. Это прям конкретно ваша заслуга или нет? Ну, в смысле, конкретно моя. Ну, естественно, конкретно я с ним договаривался, это да. Но я же говорю, что здесь в целом, я думаю, что здесь такое просто обстоятельства так сложились, что, в принципе, быстро удалось договориться. Let's go! Слушайте, я на Брестском никогда не был на центральной трибуне. Все время находился вот там вот, где гостевая. Вот. И сейчас первый раз оцениваю отсюда обзорчик, и он потрясный. Я завидую болельщикам Бреста. Let's go! Let's go! Короче, все как-то больше склонны к тому, что сегодня фаворит Динамо, но мне кажется, ну не будет все так просто и логично. Мне кажется, что что-то будет интересненькое, и я пошел за ворота Динамо. Динамо на правах хозяев сразу пошел в атаку с первых минут. Но, кстати, к слову, Артем Быков в старте у Торпедо Белаз. Очень опасный момент. Сейчас выходил Егор Карцов вроде бы на Игнатовича, но Игнатович потянул. Брест максимально близок к тому, чтобы выйти вперед. Это как-то подзатихло по опасным моментам. Алло! Динамо Торпедо, давайте. Ой-ой-ой, что-то опасное намечается. У ворот Торпедо. Не понял, кто бил, но что-то было опасненько. Люди кричали «О-о-о!». Опа! А вот это драма. Артем Быков, пожалуйста, распишитесь.
На секторе Жодина гулянка. Ну, кстати, отдать должное, Артем Быков не праздновал, когда забил гол, красавчик. Когда ты находишься между двумя трибунами и слышишь вот эту перекличку «Город над Бугом», это сильно. Я не знаю, как под такую поддержку Брест не забивает. Перерыв. Торпедо ведет 1-0. Пойдем пообщаемся, узнаем вообще, что думает по этому поводу брестский болельщик. Что скажете вообще по игре? По поводу... Ну, по поводу всего того, что происходит. То, что происходит. Чтобы... Команда спит, они играют. А как вот такой вот вишенка на торте, то, что Быков еще забил? Ну, Это, мне кажется, норма, да? Мне почему-то кажется, что этого следовало ожидать. Прям 100%. Ну, слушайте, а как вообще считаете, по какой причине Артему так вот резко Вот собрал прям чемодан? обсуждаем этот момент. Именно вот этот момент и обсуждаем. И не ну можем я так понять. насколько, читал там и видел на банке обсуждали, то, что финансовый, я так понимаю. Вы верите Или вообще же, в это? или же конфликт с тренером. Ну, а верите, что финансово? Нет, я верю. Ну, как вариант, но Гроздищука тоже потеряли. Как бы... Потеряли всю команду, которая вообще была. Ну да. Как вам вообще Сиднев? Мне кажется, ему пора вообще уезжать отсюда. Все понятно. Ну, удачи в любом случае. Победа Динамо. Как игра вам? Ну, в целом неплохо, моменты есть, но нету наконечника, к сожалению. В атаке нету наконечника. Слушайте, Но пока ну, тяжеловато. Слушайте, а как вам то, что Быков... Символично. Молодец. Символично, да. Вроде этому тренеру не нужен был, да, и символично, что перешел только в другую команду, стан другой команды и забил гол. Ну, молодец. А как Ему только считаете, успехов. по какой причине Артем вот так вот резко собрал чемоданы и уехал в Жодино? Ну, потому что его мариновал, Сиднев его держал на замене. Просто он не был игроком основного состава, был игрок ротации. Поэтому вот он и... Ну, А то человек хочет играть, у него уже как бы и возраст не тот, чтобы сидеть. А если будет сидеть, то, соответственно, и карьера подойдет к концу уже. А так? Ну, слушайте, ходили слухи, что дело в деньгах, но вы не верите в эту Нет, информацию? нет. Личный конфликт с тренером? Нет. Конфликт может быть, но не в деньгах точно дело. Спасибо за комментарий, удачи, победы Бресту. Спасибо. Короче, в Бресте все понимают, абсолютно адекватные тут ребята. И город классный, и болельщики классные, и команда у них классная. Я не знаю, мне Брест очень нравится. Пойдем к Жодинским, узнаем, что они думают по игре. Кстати, второй тайм начался. Что скажете по игре? Ну, начало чемпионата. Для начала чемпионата игра очень хорошая. Моменты и с той, и с другой стороны. Очень нравится. А как вам то, что Быков перешел в Торпедо и сразу же просто забил своей бывшей команде? Ну, это я не знаю. Это, ну, наверное, это повезло Торпедо и не повезло Динамо. А может, это настрой Быкова такой прям серьезный? Может быть и так. Ну, да, без настроения тут, конечно, и без стимула тут не обошлось. Это точно. Ну, нравится игра? Да, нравится очень. Как закончится матч? Ну, я болельщик Торпедо, я только думаю, что только Торпедо победит, безусловно. Какой счет по итогу? Думаю, что с разницей в один мяч победит Торпедо. Ну, удачи, победа Торпедо. Спасибо большое. Скажи, как тебе игра Торпедо? Ну, команда на самом деле строится.
каждой игрой видно, что сыграно все больше и больше. И видно, что уже почерк какой-то есть у команды. Но я думаю, все будет хорошо. И видно, что какой-то, уже команда становится более матерой, более такой уже, игровой, на самом деле. Как то, что Быков забил сегодня в майке торпеда в ворота бывшей команды? Конечно, был очень сильно мотивированный. Плюс, его команда Торпеда Белас хорошо приняла, я уверен, хороший отзыв говорит. Но человек футбольная злость. Понятно, что он будет стараться по бывшей команде забить гол. И у него получилось, футбольный бог ему помог. И последний вопросик. Как закончится матч? Как закончится матч? Торпеда нужно... Как бы мы ни уважали брестских болельщиков и эту всю атмосферу, но нам нужна тоже победа. Дай бог, чтобы не все в дальнейшем сложилось, но мы хотим только победы. Как-то так. Удачи, торпеда и победы. И все будет хорошо у Бреста, но мы торпеда, мы по-другому не можем. Динамо во втором тайме прям поднадавило нормально. Назревает как будто бы гол. Что-то Брест вообще не встречает. И на 2-0. Реально, вот я вам говорю, вот эту атаку Брест просто стоял. Торпеда просто шло на ворота и просто забила. 2-0. Что, вопросики сняты или еще есть шанс у Бреста? Болельщики начинают кричать «Уходи». На этом секторе пьянка-гулянка. Кстати, тоже новичок «Динамо» Бреста и бывший торпедовец Алексей Батаревич подает угловой. Я в упор не понимаю, почему «Динамо» Брест проигрывает 2-0, а атакует дальше торпеда. Брест. Алло, просыпаемся. Еще целых 10 минут есть. Можно все перевернуть. Пока пару слов скажу о канале о своем. Очень хочется много матчей посещать. И уже послезавтра я стартану в Борисов поснимать, скорее всего, Батэ, Барановичи. Но, конечно, мне сложно, потому что у меня нету никакой финансовой поддержки спонсоров, поэтому, если кому-то нужна реклама, обращайтесь, надо хоть как-то друг другу помогать. Что, дружище, расстроен? Хотел, чтобы Брест выиграл? Блин, ну сегодня не день, не Динамо. Финальный свисток, 2-0, Торпеда побеждает на выезде Динамо Брест. Трибуны свистят, и, видимо, это в адрес главного тренера Бреста. А на Жодинском секторе пьянка-гулянка. Ребята просто сегодня на 7-м небе от счастья. Поздравляю с победой, во-первых, и с забитым голом. Расскажи, как вообще игра далась сегодня? Очень тяжелая игра. Все знают, что «Динамо» Брест очень неуступчивый соперник. Плюс
Конечно же, стадион, их болельщики, это всегда непросто, но при этом, конечно же, это очень замечательно играть в такой атмосфере, когда столько людей приходит, весь стадион поддерживает, поэтому даже хоть мы гостевая команда, но приятно на таком стадионе играть. А подскажи, помогло то, что Артем Быков, вот недавний игрок «Динамо» Бреста, может быть, какие-то советы и подсказки дал на подготовку к этому матчу? Но если брать тактические моменты, это я не знаю, это вам нужно у тренерского штаба спросить. В плане командного, конечно, Артем это очень опытный футболист, хорошего уровня для нашего чемпионата. Конечно, он очень много помогает нам в плане в раздевалке, там, то есть какие-то подсказы, завести команду, там, вот, настроить на агрессию. То есть такими вот моментами он очень помог сегодня. Спасибо большое, с победой еще Спасибо. раз. Знаете, по какому поводу только что был шум? Уходил с-под трибуны Артем Быков, и стадион просто кричал и аплодировал ему. Вот так вот. Любят тут Артема, но Артем в Жодино. Что-то мне подсказывает, что Сиднева в Бресте не любят. Это закончился матч в Бресте. Если вам понравился этот выпуск, обязательно делайте подписочку на канал. Да забей, мы очень устали и едем домой отдыхать.